Здравствуйте, все любители автомобилей BMW. У меня возникла вот такая вот проблема. Стук в двигателе. Слышите, как работает? Тарахтит. Как трактор. В принципе, что это, я догадываюсь. Скорее всего, коленвал что-то с вкладышами или провернуло, скорее всего. Ну, на будущее будем разбирать этот мотор для всех любителей. Сам я по интернету полазил практически пошагово, ничего не нашел. Как, что, какие нюансы. Поэтому решил записать это видео. И, в принципе, будет доступно каждому. Сам я никогда еще не разбирал BMW. Сам работал в автостанции. Машины другие разбирал, но с BMW будет впервые. Поэтому, думаю, будет всем интересно учиться не на своих ошибках, а на моих. Вот. Так что начинаем.